рассмешить, конечно, своей игрой. Отвратительный смех Таши. Это надо, да. Смеяться вы будете уже вы над тем, как я играю. Билд будет говно, ребят. Лечение и приворот, ребят. Обращайтесь. Бар гадалка фея. Снимаю, запятая, порчу. Насчет волос. Лысые. Замечательные волосы, не отвлекают. О, смотрите, текстуры починились, ребята. Певчий узел. Орочий штопор. Хвост одинокого волка. Что вообще за название такие? А почему хвост одинокого волка такой короткий? A few minutes later. На тебе по лицу, на тебе по лицу, блин. За такую физику. Лейта, конечно, прикольная. Ядрить она огромная. Мне кажется, ей можно карать врагов. Хотя Лира, если врагать коров, да, карать врагов будет намного показательнее. Вот что я эту флейту буду делать? Запихивать кому-то в жопу этой флейтой? И там играть, да? 2 hours later. Ты случайно не жрица? Не лекарка? Не хирург? Или, может, ты умеешь ловко управляться с вязальными спицами? Я могу флейту тебе в жопу запихать, пойдет? Лесной полуэльф, бард. Лечу, ломаю, привораживаю, отвораживаю. Билд говно, сразу же напоминаю. Мы не очень умные, мы не очень сильные, поэтому по нам все видно, ребят. Зачем на добрый? Потому что он наш хранитель. Если будет злой, нафига мне злой хранитель, который меня будет пинать? У меня для того, чтобы меня пинать, есть вы. Наконец-то играть! Это все эти ваши создания персонажей, блин, на час. Мы час с вами, ребята, болтали. Бля, у него волосы своей жизнью просто живут. Вот это у тебя маникюр! Тебя нормально с таким маникюром сражаться? А чем ты бьешь? Ты колющая. Ты колющая, а ты бесполезная, да? Соедини нервы! Соедини нервы! Какие нервы? У меня нет уже никаких нервов на вас! Нижнее белье? Что? О-о-о! Подожди, подожди. О-о-о! Лина, руки на стол. Да какой руки на стол, ты видишь? 2 hours later. Подки мы не снимаем. А вы точно маг? А чё вы такой подкачанный? А ты по виду можешь за себя постоять. И полежать тоже. Увидишь сильно альтернативное твоему прохождению. Ну да, прохождение доброй булочки. Что? Что? Куда? Критический провал. Ты что делаешь? Что? Ты чувствуешь полное блаженство. Все, мы закончили игру, ребят. Мы проиграли. Конец игры!